Иногда ты ощущаешь, что человек, которого ты любишь больше всего, начинает относиться к тебе как к чему-то легкому. Ты находишься перед ним, но его глаза где-то еще. Ты стараешься, но твоя значимость становится все меньше и меньше. И самая большая боль тогда, когда тебе кажется, что теперь твое присутствие не имеет никакого значения. Эта боль приходит тихо, ни крика, ни борьбы. Однажды внезапно ты начинаешь ощущать, что другой человек изменился. Он меньше говорит, меньше спрашивает, меньше реагирует, и ты начинаешь ломаться изнутри. Ты думаешь, что я сделал не так? Я любил так сильно, почему так? Я никогда его не игнорировал. Но все равно, почему я стал невидимым? И именно здесь начинается опасная игра. Ты начинаешь доказывать себя, и чем больше ты доказываешь, тем больше другой человек отдаляется. Потому что правда в том, что привлечение не создается усилием. Привлечение возникает там, где рождается страх. Страх потерять, страх быть замененным. И именно этот страх является корнем ревности. Но то, что я сегодня собираюсь рассказать, это не дешевые трюки. Не фейковый игнор, не сюжетные игры. Это те глубинные психологические паттерны, на которые человеческий мозг реагирует без осознания. И когда он реагирует, ревность появляется сама собой. Но прежде пойми одну вещь. Ревность работает тогда, когда ты сам силен. Слабый человек, который пытается вызвать ревность, становится клоуном. Сильный человек может без усилий вызвать ревность. Я расскажу тебе сцену. Был один парень, обычный, не очень красивый, не очень богатый, но в одном он отличался. Он был полон внутри себя. Он говорил с девушкой, он улыбался, но не приставал. Он отвечал, но не сразу. Он заботился, но держал все под контролем. И это начало путать девушку. Девушка думала, нравится ли я ему или нет. А человек, который запутан, становится одержим тем, что он не понимает. Это первая правда, которую люди не понимают. Ревность не возникает от любви. Ревность возникает от неопределенности. Когда другому человеку не ясно, какое место он занимает в твоей жизни, его ум становится беспокойным, а беспокойство — это ревность. Но не делай ошибку, считая, что нужно просто меньше говорить или становиться холодным. Быть холодным — это легко. Быть загадочным — это сложно. Холодный человек кажется скучным. Загадочный человек кажется опасным. И люди всегда притягиваются к опасному. Теперь слушай внимательно, как рождается ревность. Первое темное правило не в том, чтобы показывать кому-то другого. Первое правило в том, чтобы сделать свою жизнь настолько полной, что в ней не останется места, чтобы кто-то стал центром. Когда ты делаешь кого-то центром, ты сам становишься второстепенным персонажем. Второстепенные персонажи не вызывают ревности. Ты думаешь, что ревность появится, когда ты заговоришь с кем-то другим. Но настоящая ревность появляется, когда другой человек видит, что ты счастлив даже без кого-то. Счастлив не притворно, а счастлив, потому что в твоей жизни есть направление. Девичий ум задает вопрос: если этот человек стабилен и без меня, то действительно ли он нуждается во мне? И как только этот вопрос появляется, семя ревности посажено. Теперь представь другую сцену. Ты сидишь где-то. Ты не потерян в телефоне. Ты наблюдаешь вокруг. Ты спокоен, нет беспокойства. И та девушка смотрит на тебя. В ее голове возникает мысль: почему этот человек такой спокойный? Спокойный человек вызывает больше всего беспокойства, потому что спокойствие показывает контроль. Контроль — это самый сильный сигнал высокой ценности. Пойми одну вещь ясно. Ревность не возникает от слов. Ревность возникает от энергии. Что ты говоришь — это маловажно. Как ты присутствуешь — это важно. Теперь третье. Люди думают, что ревность возникает, когда ты виден с кем-то другим. Но это только половина правды. Если ты человек с низкой ценностью, быть с другой девушкой делает тебя дешевым. Если ты человек с высокой ценностью, быть одному вызывает ревность. Быть одному значит иметь выбор.
Выбор — это власть. Страх потерять власть — это ревность. Если ты всегда доступен, отвечаешь на каждый месседж, берешь каждый звонок, как может возникнуть страх потерять тебя? Страх возникает, когда есть возможность, что ты можешь выбрать другого. Возможность, что ты можешь идти дальше. Возможность, что ты не будешь заменен. Грубая правда. Человек, которому не свойственна ревность, не принимает тебя всерьез. Тот, кому свойственна ревность, эмоционально инвестирован. Но злоупотребление ревностью убивает привлечение. Баланс развивает привлечение. Если ты сейчас в боли, думаешь, что тебя игнорируют, не вини себя. Ты не любил неправильно. Ты был маленьким в неправильном месте. Я медленно научу тебя, как выйти из центральной позиции и стать королем. Как вызывать ревность без слов, как другой человек начнет сравнивать себя, как ты перейдешь от погони к выбору. Это только начало. Ты только увидел дверь ревности. Настоящая игра внутри.